Даніл Ситніков, громадський активіст, один з тих, хто дуже багато зробив для того, щоб організувати гуманітарну допомогу нашим військовим, які були, опинилися на території захопленого окупантами Криму. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, покажу. По-перше, це, напевно, вже буде в Україні вважатися як державна нагорода. Мати такий папірець, я його покажу колегам, щоб не думали, що я його випис просто з голови. Я нагадаю глядачам, що ви разом з генералом Лопатою збирали гроші на українських військових в Криму, півмільйона витратили. Розкажіть людям, як це відбувалося, як був побудований цей механізм, які результати і. Что вы делали в Москве, и почему у вас туда... Это очень интересно, отверто говоря. В марте, в марте этого года, как только случилась проблема оккупации украинской территории на территории полуострова Крым, мы были в этой студии с генералом Лопаты, Анатолий, Анатолий. Анатолий Васильевичем И мы обсуждали возможности помощи, помощи гуманитарной помощи для военных с... Да, обсуждались. Да, обсуждались, да. Мы собрали более 500 тысяч гривен, которые пошли на помощь э, э, по нескольким направлениям. Это гуманитарная помощь. То есть, я подчеркиваю, ни, ни одна купленная нами вещь, ни одна купленная нами ни, ни услуга, выполненная нами, не содержала э, риски или угрозы другим людям на территории Крыма. К сожалению, ну, видимо, другая сторона, российская сторона оценивает это по-другому. Отчеты о собранных средствах есть на сайте Army.org.ua. Более подробные отчеты мы можем предоставить в любой момент всем желающим. Там нет ни одного пункта представляющей угрозы какой-либо мирным или немирным жителям. Что вас до Москвы понесло? я инженер, у меня есть инженерная компания. Мы выполняем инженерные проекты на территории СНГ Европы ну, Украины, СНГ и в том числе и Москвы. Uh -huh. Я ехал в Москву по деловому вопросу, никак не касаемо какой-то гражданской деятельности в Украине. Ездил я туда, я туда езжу регулярно. Последний раз у меня стоит штамп в паспорте февралем 2014 годом. Это в прошлый раз я летел самолет, у меня никаких проблем не возникло на таможне, не на пограничном контроле. А, Потом... а минулый раз то когда? Февраль. Угу. Это был февраль до революционных событий, это 5 февраля. Угу. Я пересекал границу, я проверил по паспорту, проблем у меня не было. В этот раз я поехал по такому же деловому вопросу. Но поехал поездом, потому что самолеты, рейсы, большинство рейсов, которые были удобны, отменили. Пассажиропоток, как известно, снизился достаточно существенно с Россией. И я выбрал в этот раз поезд. Угу. Вот. И, наверное, мне в какой-то степени повезло, потому что э, э, отношение ко мне со стороны э, местных полицейских, пограничников. А было, российских человек. Российских, угу. российских, было, ну вот в данном случае не хочу обманывать, было очень позитивно. А, то есть они относились по-настоящему вот, э, подчеркнуто вежливо подчеркнуто вежливо. Это очень приятно, что, по крайней мере, исполняющие те люди при обязанностях, которые служат вот там, где, где, я попал, в полицию, к украинским гражданам отнеслись очень позитивно. Моя благодарность. Я не знаю, в чем причина того, что, почему мне закрыли въезд. Я предполагаю, что единственная это гражданская активность, которая была по сбору средств. Как это все выглядело? Поезда прибывают на Киевский вокзал, там проходит пограничный контроль. Это в Москве или на Хуторе? В Москве. Угу. То есть там этот поезд имеет погранконтроль не на границе, а уже на территории Российской Федерации. Ко мне подошли таможенники, ничего запрещенного я не, не ввозил. После этого пограничники проверили документы, где-то минут 15 пришлось подождать. А через 15 минут меня ну, не арестовали, но попросили пройти в отделение э, погранслужбы, где я находился 15 часов до депортации. А что в 15... Э, а что они 15 часов там делали? Чай с вами пили? Чай. Они мне предлагали чай, кофе, э, достаточно уютная комната, без окон. Э, как mm -hmm. Отличие Москвы от Киева, ну, в лучшую сторону, то, что там везде раздается бесплатный Wi-Fi. Mm -hmm. То есть можно было включить компьютер, и подключившись к соседнему, соседней гостинице, не буду называть ее, Имя она там одна в окрестностях, можно было бесплатно пользоваться Wi-Fi. Она называется «Украина», да? Можно ну, было пользоваться Wi-Fi. Соответственно, время проходило не зря, можно было пообщаться. Ко мне приехали друзья, привезли еду, воду. Не было проблем никаких бытовых, бытового характера не было. Единственное, что дверь была заперта снаружи, надо было стучаться для того, чтобы попроситься куда-либо. Но вопрос, ми намагалися вияснити, в чому була причина. Пограничники объяснили, що це не их компетенция. Обращаться в ФСБ Росії було нікому. Маю питання. Ви представляли представляєте умовний громадський сектор і скон... чи належати до умовного громадського сектору, який сконсолідувався на Майдані під час цих подій листопада березня. Листопада березня. Які настрої в тих групах, які виборювали наше право на свободу, які клали там своє життя, клали свої гроші десятками чи сотнями тисяч та? організовували пункти харчування, гуманітарну допомогу, біженці, військові і так далі. Це настрої розчарування, це настрої оптимізму, це настрої душити владу. Які це настрої? Що люди говорять? Я могу говорить только за себя и, может, за какой-то небольшой круг людей, с которыми я работаю, не выразитель интересов, наверное, широкой Майдана. Но ну, это уже строка. это достаточно, достаточно, наверное, различается от людей, и, может быть, даже от местоположения, места положения, где они живут в Украине. С моей, с моей точки зрения, а все, все, что происходит в Украине, это, несмотря на ужас войны, которая пришла сюда, это позитивно. Позитивно в том, что даже проблемы, любое изменение – это к лучшему. А тем более то, что было на территории нашей страны. И у меня нет никаких сомнений, что страна получила шанс. Угу. Теперь вопрос каждому гражданину этой страны, как он этим шансом воспользуется и что он может сделать самостоятельно. Вот здесь бы я хотел подчеркнуть, что когда мы собирали помощь для Крыма и семей, которые эвакуировались из Крыма, у нас была задача достаточно конкретная: помочь конкретным людям для того, чтобы они могли безопасно перепройти период оккупации и по возможности уехать на, mm -hmm. на континентальную территорию Украины. Сейчас изменилась задача. То есть мы все рассматриваем задачу другую: не столько помогать, как начать что-либо делать. И мы вот следующий этап помощи армии рассматриваем скорее с точки зрения. Сбора средств не для того, чтобы просто помочь, а для mm -hmm. того, чтобы стимулировать внутренние, я бы сказал, внутренние разработки, производства того, что может быть востребовано в армии, а дальше, что может быть востребовано в гражданской сфере. Mm -hmm. Вот у меня настроение такое: есть желание что-либо делать на данной территории, в данной стране, где я живу, как гражданин, которой я являюсь. Ну і агерчають війна. Угу. Які надії на нового президента, що робити з Верховної Ради? Частіше лунають голоси за те, щоб її розпустити в будь-який спосіб. З іншого боку, говорять, що від 350 до 400 готовий лягти під нового голову держави і робити все, що він їм скаже. Ваша думка? Моє мнение, що в періоди війни лучше форма управління все-таки на началі. А с Верховной Радой что делать? Я не знаю. Я, то, что случилось, те голосования, которые были в течение стольких лет, показывают, что это, ну, мягко говоря, непорядочная часть населения этой страны. Конечно, стоит поменять, но кто придет на ее смену, опять же, зависит от граждан. Украина. То, что происходило на киевских выборах, опять же, я сторонний наблюдатель. Я смотрю, читаю какую-то прессу, я наблюдаю, что происходило. Ну, грубо говоря, надо за это бить по рукам. Вот если это не исправить, то, что произошло в Киеве, то выборы Верховного Совета не имеют никакого значения. Uh -huh. Сначала надо разобраться, что было в Киеве, были ли нарушения, показать, все карты открыть, а дальше можно… Ну, я за перевыборы Верховного Совета, Верховной Рады, а по поводу президента, ну, если он покажет себя одиноначальником, то здорово. Каха Бендукіт забув гостем нашої студії, і сказав мені про те, що ключовий ключик, який відкриває шлях до реформи, він так і сказав, що або ви будете проводити реформи, або Путін за вас їх проведе. Ключ до реформ це нульовий, цитую, нульовий рівень толеранції до корупції. Ви як бізнесмен можете погодитися з цим, заперечити це, висунути альтернативу, і а, як та... взагалі зараз ситуація на корупційному фронті? А, ну. Я отвечу все-таки ответом таким, что вот, как, вот в данном случае Бендукидзе является выразителем тех идей, которые большинство из моих, mm -hmm. большинство из моих знакомых людей, которые занимаются здесь каким-то предпринимательством, выражает, мы выражаем эти идеи давно. Бендукидзе в данном случае отличный выразитель этих идей. И надо кому-то доверять. В данном случае я бендукидзе доверяю. Mm -hmm. вот. То, есть вы уважаете так або не, что цель ключ да, я, ушко, Есть так. вещи, которые я не до конца могу сам определить. Mm -hmm. за, за ними, наверное, большого опыта жизни в mm -hmm. каких-то вещах. И надо на кого-то полагаться. Вот есть вещи у Бендукидзе, которые я считаю, что... А вот я готов ему поверить. Угу. Я не проверял и не хотел бы проверять и допускать ошибки. Угу. И куда, остальное питание? куда будете ездить, если въезд в Россию а, заборонен? А, как там будут справа дела? Я, и я без бы вас? хотел подчеркнуть... Будьте люб... любязни да. Я бы хотел здесь подчеркнуть, что в этой комнате, где я сидел, там лежала книга. То есть до угу. меня там много людей прошло через угу. эту комнату. И там лежала книга а, Кена... Киз... Кена Кизи над гнездом кукушки. Полетная, да. Угу. А, книга о сумасшедшем доме. Угу. Вот я скажу так, что мы можем сидеть здесь пить чай попорно. Это Войнович сказал недавно в блоге или написал в блоге о том, что Россия ведет себя так, что люди, которые считают, что Россия должна меняться, они должны сесть и медленно наблюдать за тем, как, что будет происходить у соседа. Вот я в Россию в ближайшее время юридически не смогу поехать, А поэтому я буду выбирать, скорее всего, Украину. Mm. Я никуда не хочу ездить, Украина достаточно большая страна. С удовольствием пойду в Карпаты, во Львов. Mm. Может, в центральную Украину. Ну, может, там зустринемось. Дякую сердечно. Даніл Шикняков, бизнес